День участники круглого стола. Сегодня важный день. Всемирный день по правам человека. В рамках Организации Объединенных Наций проводится это мероприятие во всех странах мира, которые уважают такое важное понятие нашей жизни, как права человека. Мы живем в государстве, в котором последний... Не хоть идет зима, ситуация складывается очень жаркой. И то, что последние 10 дней идет концентрация внимания всех государств мира на Украину, то мы как общественные организации, как э, объединение, которое старается объединять все здравомыслящие силы, э, разных национальностей и граждан Украины, людей, которые любят эту страну, для того, чтобы мы смогли здесь сегодня за круглым столом сказать, первым долгом, нет таким явлением, как нарушение прав человека, нет насилия, нет ксенофобии, нет нетерпимости, антисемитизму, исламофобии и другим проявлениям неприсущим достойному человеку. Мы запросили, как сказал Аркадий Ильич, сюда всех, в том числе и руководствовались тем, что мы хотели пригласить со всех депутатских фракций парламента, хоть и мы не хотим политизировать ситуацию, но как бы предложить, чтобы за нашим круглым столом они тоже могли найти общий язык. Потому что то, что происходит на улицах, это нас беспокоит. Огромное количество людей, которые вот такие холодные зимние периоды там выходят и идет противостояние, это не является образом Украины. Потому что Украина это серьезная страна, которая имеет тысячелетнюю историю государственности на территории Европы. Украина является государством, где до сегодняшнего дня все национальности, все национальные организации живут и сосуществуют без, всяких, без всякой вражды. И мы должны поддерживать и укреплять эти отношения. Ассамблея национальности Украины создана, и в прошлом месяце была презентация, она создана для того, чтобы консолидировать все э, людей разных национальностей, для того, чтобы мы могли что-то полезное сделать и для нашего государства в том числе. Помимо того, что мы будем дружить, любить друг друга, но мы должны делать что-то полезное для государства. А мы можем это делать только тем, что будем показывать пример. О том, что, и будем говорить о том, что на мировом уровне, что Украина является государством открытым, где могут реализовать свои права люди разных национальностей. Очень сегодня хороший знак, что именно сегодня наши четыре президента Украины будут проводить круглый стол. Уже я насколько знаю, что будет предложено, чтобы широкий круглый стол провести с участием оппозиционных там партии тоже. Я надеюсь, что здравый смысл будет преобладать над всеми этими эмоциями. И мы достойно выйдем из этой ситуации. Украина вернется в нормальный ритм жизни. Будут решены все вопросы, которые беспокоят ту или другую сторону. Оставаться на стороне этих процессов мы тоже не можем. Мы как общественники должны всех призывать к диалогу и стараться сделать все максимально, чтобы была стабилизация в Украине.